Ну что ж, гуляем по Екатерининскому скверу. Вот, собственно, статуя Екатерины II. Тот самый Елисеевский магазинчик, магазин Елисеевых, торговый дом, не знаю, с кучей кафешек, ресторанчиков и всяких там булочек на продажу в розницу, скажем так. Ну и, собственно говоря, давайте начнем двигаться в сторону гостинки. Так, здесь, я думаю, мы сможем пройти только насквозь, вот к театру. Вообще, на самом деле, учитывая, что сейчас примерно середина марта, довольно-таки неплохо. Летом, безусловно, здесь все зеленое, очень-очень красиво. Вообще, Петербург в плане туризма, конечно же, аппетитен. Именно в летние месяцы. Ну, иногда погода балует и дает осенью иногда теплые недельки. Но такое случается не всегда. Поэтому, если вы планируете поездку в Петербург, лучше, конечно, не промахнуться и получить от города полное удовольствие, а это возможно, конечно же, только в хорошую погоду. Поэтому самое лучшее время для посещения этого города — это июнь, июль, август. Ну, я уже об этом говорил в предыдущем выпуске. В идеале, безусловно, это должен быть июль. Потому что если приехать, например, в июне, бывают деньки, знаете ли, даже в июне бывает погода +3, +5, знаете, не угадали, приехали, тут дожди, ветер, и все, и полная задница. И можете, в какой-то мере даже быть разочарованы. Все-таки, если уж отпуск или туризм, то я думаю, что все-таки нужно от туристических поездок получать удовольствие по полной программе. Вот, смотрите, вот от Невского отошли буквально 200 метров. Движения нет около театра, хотя это проездная улица. То есть здесь, в принципе, вполне можно ездить на машинах. Парковки есть около театра. И уже чувствуете так спокойно, тихо довольно-таки. Можно даже понаслаждаться жизнью. Ну, давайте немножко театр этот заценим. Друзья, а вы знали, что чтобы поддержать мой канал, вам достаточно сделать всего лишь 3 простых действия? Это поставить лайк, написать комментарий и, конечно же, оформить подписку на мой канал. Ну и если уж вам очень сильно понравится контент, который я делаю, вы можете еще дополнительно немножечко меня поддержать донатиком. Донаты, ссылка в описании под этим видео. Спасибо, и теперь смотрим дальше. Вообще, конечно, архитектура в Петербурге — это отдельная история. Она настолько разнообразна, настолько вычурна. Разные здания строились в разные года, в разные даже столетия. И разница между всем этим делом буквально видна сейчас на ваших экранах и на моей камере. Да? Вот этот прекрасный, огромный дом вообще с безумно красивой архитектурой, маленькими балкончиками различными. И буквально к нему впритык стоит какое-то непонятное здание. Я даже не знаю, какой эпохи. Знаете, вот тот самый желто-серый Петербург Достоевского, про который многие знают из книги «Произведение преступления и наказания», «Позитивные отели».
ничего себе. Так вот, вот эти самые улочки можно наблюдать вот буквально прямо сейчас. И по этой маленькой улочке мы сейчас идем прямо к гостиному двору. Он уже виднеется буквально впереди. Мы сейчас должны, наша задача дойти до него, перейти улицу и попасть в самый центр этого одного из старейших торговых центров города. Ну, наряду с Пассажем. Хотя гостиный двор на самом деле не является самым старым торговым центром. Потом поим. Насколько я в курсе, один из самых старейших торговых центров — это ДЛТ, Дом ленинградской торговли. И если бы у меня был бы какой-нибудь канал, посвященный всякой фигне, типа там где какие шмотки выгодно купить, наверное, я бы пошел в ДЛТ. А так, по сути, я люблю больше, наверное, гулять по городу, показывать вам город. Опа. А могу ли я проскочить сейчас здесь? Опа. Давайте мы быстренько попробуем перейти. У нас 10 секунд. И мы окажемся... И мы окажемся прямо на Садовой улице. Зацените, какая она красивая и широкая. И, собственно говоря, мы сейчас пойдем уже по внутренним аркам гостиного двора. По самим магазинам мы, наверное, не пойдем. Хотя, не знаю, можно было бы зайти и вообще посмотреть, как там все устроено. Может быть, я так и сделаю. Заодно вы сможете оценить нутро гостиного двора. Обычно там просто подряд стоят много разных магазинчиков. Но наша задача... Так. Давайте попробуем, посмотрим. Это ли главный вход? Раньше здесь был... Так, давайте посмотрим. Двор гостинки закрыт. А вот такие вот дела. Общественное пространство закрыли. На просушку, по всей видимости. Что ж, очень жаль. Недолго мучилась старушка, как говорится. Что ж, хорошо. Раз мы не попали в самый-самый центр, я предлагаю... Ну давайте, господи, давайте зайдем в гостинку и прогуляемся по ней. Вот такой вот магазин. Один магазин переходит в другой. Такой вот один огромный, длинный променад торговли, где можно идти в тепле и смотреть, выбирать какие-то товары. Как я вам говорил раньше, здесь, конечно, ценник тоже больше туристический. Какая-то презентация, не будем им мешать. Мы бы могли, конечно, выпендриться, но давайте не будем никому мешать. Так, дверь закрыта, все закрыто, вообще все закрыто. Очень интересно, вот так вот. Хотел вам показать, что в гостинке можно пройти насквозь, но это тоже не получилось. Ну что ж, можно, наверное,
подняться на второй этаж. Может быть, по нему мы пройдем куда-нибудь. На втором этаже тоже такие же большие-большие променады. В летний, наверное, сезон, я думаю, на балкон можно иногда выходить, но сейчас двери, видите, закрыты на засовы. Вот такой вот гостиный двор для тех, кто никогда не был в нем и не знает, как он, что он из себя представляет. Прямо сейчас можно будет с этим со всем делом, так сказать, ознакомиться. Так, по всей видимости, дверь открыта. Ну-ка. Возможно ли? Ну, смотрите, дверь оказалась открыта. Получается, здесь это не запрещено. По крайней мере, запрещающих знаков никаких я не заметил. Это довольно-таки прикольно, потому что, не знаю, может быть, нас сейчас и заругают тут дружненько, но тем не менее, посмотрите, на втором этаже огромный променад. Здесь можно, получается, гулять. Получается, что это никому не запрещено. Другое дело, что здесь особо нечего делать. Но зато посмотрите, какой отсюда прекрасно красивый вид. Это же просто офигенно, ребят. Просто офигенно. Что ж, ребятки, на этом я, наверное, заканчиваю этот выпуск. Как всегда, поддерживайте канал лайком, комментарием. Обязательно пишите, что вы обо всем об этом думаете. Может быть, кто-то был из вас уже в гостином дворе. Смотрите, какая длинная. Господи, какой длинный променад. Это же жесть вообще. Подписывайтесь на канал и не забывайте, что длительность просмотра на YouTube моих видосов напрямую влияет ваша поддержка. И это означает, что видосики будут лучше ранжироваться в видео на YouTube. И значит, ваша помощь бесценна. Все, ребятки, спасибо за просмотр. Увидимся с вами в следующем выпуске. Пока-пока.